Ну так, это ж блогер, он всегда Привычное так дело, да? Мы решили поджечь костер. Даже есть великая пословица: хочешь костер, дрова носи. Нету такой пословицы. Ребята, а вы это... А вы шашлык замариновали? Нет? Отойди, отойди. Это называется игра на публику. А теперь убей его. Тебя. Что-то вы заигрались уже. Как вы думаете, у нас получится подпалить костер или нет? Нет. Нет, получится. Смотри, разжигается как раз. Обязательно ставьте свои пальцы вверх. Которые вы никогда не ставите. И подписывайтесь на канал. У нас получилось спалить костер. Они все уже не верили в меня, а у меня все получилось. Смотрите. Мы даже не добавляли ничего, ни спирта, ни ни бензина. Офигеть! Знаете, если вот действительно долго мучиться, что-нибудь да получится. Главное, не сдавайтесь. Итак, готовы? Ивана Купала. Поехали. Жопа горит, Данил, жопа! Смертельный номер, друзья. Давай так вот. Я повелитель. Ай, горю! Я хочу сказать вам, что даже если ваши друзья не верят в какую-то вашу безумную идею, просто делайте ее. Хочу вам сказать, что многие дети сейчас залипают в телефоны и не знают, чем себя занять. Раньше мы в детстве выходили в 8 утра, на улицу и заходили в 11 часов ночи. И нам было весело и не скучно. Поэтому именно сегодня я решил в 12 часов ночи подорвать своих друзей. Да. И я говорю, пошлите что-то делать. Они такие, да не. Правда? Ага. Арамбахарамбру. Вокруг костра, давай. Арамбахарамбру. Поэтому я хочу сказать вам, не бойтесь и просто выходите на улицу. А там... Выходите на улицу, а там вы найдете, что делать. И не залипайте в телефоны, ВКонтакте, в айфоны, потому что оно так убивает время, это так скучно. Дорогие хейтеры, самое время подписаться на мой канал. Я понимаю, как вы ненавидите меня, и вы радуетесь тому, что я огонь прям, он изнутри меня, он сжигает меня. Как раньше Инквизиция сжигала ведьму, так и сейчас сжигают блогеров. Хейтер, давай, давай, ненавидь меня. И просто, друзья, подпишитесь на канал. Ты шо, гонишь, чувак? Жесть! Дамы и господа, короче, мой друг только что мне предложил идею. Это какая фотография получилась? Серфинг прям. Знаете, что говорит? Говорит, давай ты прыгнешь на костре, типа, на костер, и пойдут искры, пойдет классная фотография. И я прыгаю и падаю. И все, это жопа. Удивительно, что не я первый упал в костер. Я сжег свою нафиг курточку. Это классная фотка. Жопу выпалил. Я прям почувствовал своими колокольчиками. Скажи, ты гордишься мною? Конечно, любимый, горжусь тобой. А где мой этот? Что, самое время что сказать? Давай, Конечно, как всегда. давай, говори. Что? Я горжусь моим другом за то, что он оправдал мои ожидания. Все-таки. Скажи, тебе понравилось сегодня ночь это? Очень понравилось. Неожиданно скажи. Очень неожиданно. Честно говоря, я думал, что это безуспешно. Может, С самого отойдем, начала лицо я думал, горит что уже. это будет безуспешно, потому что температура непозволительная такая. И, ну, не Скажи, для реально, мы костра, когда как бы. начинаем взрослеть, мы перестаем меньше как-то чудить.
чудить. Ну да нет, становимся какими-то просто типичными и обычными. Давай еще дойдем. Давай, давай. Давай. Это шедевр, надо заснять. А больше всего горжусь собой. Вы видели, как я ломал дрова? Это просто талант. Я руками их вот так просто разламывал. Поэтому, друзья, огненно прошу вас подписаться на мой канал и поставить ваш палец вверх. А если у вас будет минуточка написать в комментарии, что вам понравилось, что не понравилось, рассказать, может, возможно, как вы чудите, кинуть, может, фоточку мне в личное сообщение, мне будет интересно, как вы развлекаетесь. Вот поэтому, когда... Фу, блин, жесть. Когда мы взрослеем, это не проблема. Да. Знаете, я себе сказал, когда я постарею, я буду так же чудить, только чуть-чуть помедленнее. Вот так вот. Если это мое последнее видеообращение, я попрошу моих друзей, чтобы они меня кремировали. Да, кремируйте меня лучше. Потому что я не хочу, чтобы мое тело съели черви. Ну, это как-то тупо. Да. Да, мне кажется, это очень тупо. Еще мои родители уехали навсегда в другую страну. И поэтому я решил... Я понял, что теперь свободно могу делать, что хочешь. Да. Да, а вообще много в моей жизни, много всего происходит. Потом, пока там горит костер, мы можем с вами поговорить. Сегодня классный день. Я сегодня... Знаете, что это горит? Это горит моя мебель, кстати. Моя старая советская мебель. Ну, не старая, я заехал в этот дом, и там была эта мебель. Ну, хозяйка еще узнает, наверное, что я спалил эту мебель, но ничего страшного. Она горит, зато горит ясно, и пока не погасла. Потом еще... Сегодня Влад пришел играть в Монополию, и он мне сегодня проиграл. Я еще никогда не проигрывал в Монополию. Вот еще что. И он сегодня пришел отыгрываться на кону. Не скажу, что на кону. Данил приехал помогать. А зато завтра утром привезут мне новую мебель. Вы не думайте, что типа я спалил, что типа ты что, дебил, спалил свою мебель, на чем ты будешь спать. А завтра утром мне привезут классную новую мебель. Но я не буду ее палить. Поэтому все хорошо. Хозяйка придет, увидит, что той мебели нету, что я ее скажу, спросит, ты куда ее дел? Я такой, да Влад забрал куда-то. Ну, я всегда просто спихиваю, да, спихиваю на Влада. Я знаю, что вы очень часто говорите, фу, Назар, типа, ты снимаешь собственное видео, ты говоришь как коллега, типа, и все, бла-бла-бла. И, ну, я не знаю, я такой, как есть. Кажется, убила Данила. Данил, ты живой? Блин. Ну, знаете, я такой, как есть. То, что я кривляюсь, то, что я так разговариваю, возможно, иногда неграмотно, неправильно, но просто, понимаете, когда камера передо мной, мне всегда трудно. Поэтому я прошу, не сильно критикуйте меня, но если вам нравится, критикуйте ваше право. Ну, что, свои впечатления? Очень приятно было. Что очень приятно? Ощущение. Какой ты раз светишься в моих влогах? Давай так. В наших влогах, конечно. Ага, вот так, да, хорошо. Нет, в моих, давай. Эта информация платная, извините. Ага. Хорошо, нет, скажи, ну и как твои ощущения? Тебе еще не Ощущения- надоело? Чуть надоело, потому что я очень сильно замерз. Но вообще... Не, мне светиться очень во влогах. нравится. Светиться во влогах? Да. Ну, там, где я стою в бане раздетый, конечно, не очень. А вообще, ну как, чё, мне А неплохо. фанатки уже надоели, да, наверное? Да вообще разрывают на части, Назар. Благодаря тебе, кстати. Да? Это вообще Но как, есть достойные? достойно. Пока Да. не нашлось. Не нашлось, да? Да и не еще особо. Да, не ищешь, не Это ищешь. реклама. Типа, итак, дамы и господа, холостой Влад Дебров ищет невесту. Мы открываем новый Не проект. помните. Я тоже ищу невесту. Вернее, он не ищет, он хочет, чтобы она его нашла. Вот, собственно. Хорошо. Подписывайтесь на Назарин канал. Вот, ставьте ваши пальцы вверх. Пишите Вот, что-то в комментарии. Да. Да. Хоть вы там ничего никогда не И пишете. Что еще? Что еще? Дальше больше. Да. Goodbye. Ну что, с вами был Назарка. Пока-пока. Увидимся. Все я сказал.